детей в школу провожали. Рюкзаки мы забывали. Как же в школу нам ходить? В чем тетрадки нам носить? Волшебство я применяю. Ход волшебный открываю. Проход волшебный мы шагали. В школьный магазин попали. Рюкзак, пенал, карандаши. Чтоб учились, малыши. Тележку нужное сгружаем. Ничего не забываем. Вроде все теперь собрали. Тут мы циркуль увидали. Ведьма, некуда спешить. Циркуль я хочу купить. Нет уж, лев, и не проси. Циркуль мой, а ты виси. Циркуль с рук мы вырывали. И, конечно же, сломали. Рюкзаки вот надевайте. В школу быстро забегайте. А сейчас все циркуль взяли. Части циркуля достали, но они не рисовали. Половинки я сложил, целый циркуль получил. Я кружок нарисовала, циркуль львенку отдавала. Дети смогли поделиться. Надо нам у них учиться. Надо-надо умываться по утрам и вечерам, чтобы грязным не остаться. Ведь грязнулям стыд и срам. Пам-парам-пам. То полотенце лишь мое, а ты возьми себе свое. Не хочу я книг читать. Ведьму щетку хочу взять. Щетку ведьмы я хватаю, чистить ею начинаю. Ведьмы полотенце взял, им себя я вытирал. Лучи магии пускала, все свое заколдовала. Ведьмы вроде не видать, ее щетку можно взять. Очищаться зубы стали, с ними бивни вырастали. Полотенцем их стирал, хобот с носа вырастал. Мама, ты ко мне беги, львенком стать ты помоги. Я учила ведь тебя, щетку брать мою нельзя. Полка с щеткой лишь моя, у тебя вот есть своя. Все ты понял, это знаю, в львенка сынова превращаю. Смог наш папа учудить, будем и его учить. По дороге с облаками, по дороге с облаками. Очень нравится, когда мы возвращаемся назад. За день много находились, отдыхать мы заселились. Вот сейчас мы отдохнем, завтра снова в путь пойдем. Только засыпать мы стали, комары на нас напали. Вокруг нас они летают, покусать всех нас желают. Мы всю ночь их отгоняли и к утру сильнее устали. Я же их перехитрила, свое чучело слепила. Не смогли мы отдохнуть, не пойдем мы дальше в путь. Знаю, что нам предпринять, чтобы ночью крепко спать. Двери на балкон купили, но они не подходили. А давайте мы возьмем, двери сами соберем. Забор быстро распилили, себе двери смастерили. Двери нужной формы встали и проход весь закрывали. Комары вновь прилетали, но мы двери закрывали. Комары в них застревали, отдыхать нам не мешали. Солнце светит, припекает, летом жарко всем бывает. Чтоб себя нам охлаждать, нужно в воду всем нырять. Эй, сестричка, чтоб тут плыть, тебе взрослой нужно быть. Возле бортика сиди, в воду плавать не ходи. Если хочешь покупаться, можешь вот сюда забраться. Я шары сюда сгружаю, плавай в них, я разрешаю. Шариков тут очень мало, больно мне, одно упало. Кто малышку обижает, тот мой гнев сейчас узнает. Я маленькая, а там глубоко.
Пробку, зная, вынимаю. Глубину вот уменьшаю. Больше там не глубоко. Могу плавать я легко. Для каждого своя половина. Мы с сестричкой ныряем и друг другу не мешаем. Ой, что же я не досмотрел? Львенок мой совсем сгорел. Его в тень скорей сажаю, кремом львенка натираю. Воду шарики сгрузила. Лучи солнца отразила. Не пускай меня нырять, вот теперь ты будешь знать. В лодке с удочкой сидел, вдруг на пальму залетел. Бегемот внизу шагает, с пальмы он меня сбивает. Бегемот, остановись! Стой, под джунглями несись! Что случилось с ним, узнаем. Только сканер вот достанем. Суп тянул я, напрягался, но он в пасти оставался. Зубы трос я примотал, рванул вперед, авто сломал. Хоть авто мое сломалось, идея новая рождалась. Больного в горы затолкал и немножечко устал. Зуб мы к дому прикрутили, бегемота вниз спустили. Эй, тормози! В джунгли вновь больной спустился. Бах, и развалился. Я за ним спешил и мчался, в лыжах в дерево врезался. Птичка с дерева взлетала, перышко свое теряла. Бегемот так расчихался, суп из пасти удалялся. Мне теперь ты помоги, меня с зуба ты сними. Я козленком могу стать, если брокколи жевать. Можешь сам траву жевать, лучше я пойду играть. Малыш меня не понимает, овощи есть не желает. Знаю, что мне рассказать, чтоб он стал ее жевать. Динозавр идет и злится, его герой наш не боится. К динозавру подлетает и прогнать его желает. Динозавр пинок раздал, и герой наш в пыль упал. Брокколи я забираю, свой рассказ я начинаю. Герой на ноги вскочил, руки брокколи схватил, съел ее и сильным стал. Динозавра он поднял. Как пушинку его нес, злюку в горы он занес. Наш спектакль продолжался, мопсик к нам играть примчался. На героя мопс шагает, брокколи герой хватает. Вновь он брокколи глотнул, мопса хватит, перевернул. Герой руку раздувал, мопсу брюхо щекотал. Мопс тот весело смеялся, а герой проголодался. Хочу сильным тоже стать, брокколи начну жевать. Вот какой я сильный. С малышом мы шли гуляли, все ботинки изорвали. Много с львицей мы ходили, свою обувь износили. Зачем в рваных нам ходить? Нужно обувь там купить. Вау! В магазину мы пошли, но игрушки мы нашли. В магазин мы заходили, всего львенку накупили. С игрушкой дальше мы помчали, только шляпы повстречали. О шляпе наш малыш мечтает. Ее мама покупает. Авто, мячик мне купили. Тут к вкусняшкам прикатили. Пока сладость выбирал, я, кажись, остался сам. Маму с папой мне найдите. Мне родителей верните. Полицейский, я катался. Без мамы с папой я остался. Видимо, они гуляли, их пришельцы похищали. Что могу я тут сказать? Будем их сейчас искать. В вертолете мы летали, все с небес мы изучали. Сканер я внутри включал, папу с мамой отыскал. Почему они грустят?
обувь новую хотят. Я к своим друзьям помчал, им игрушки я продал. Потом в обувной катил, там я обувь прикупил. Скорости мой пульт включает, джип же ехать не желает. Батареек не хватает, где достать их? Львенок знает. Шкафчик с ними открываю, в джип две новые вставляю. Мои глазки раз моргали, батарейки исчезали. Чудеса нас окружают, батарейки исчезают. Червяка, орк, забегай, батарейки там, узнай. Батареек не нашли, искать дальше мы пошли. По туннелю мы шагали, лампочку в нем отыскали. С орком вот мы удивились, когда лампочки родились. Лампочки проголодались, батарейками питались. Съели все и засверкали. Вдруг потом все угасали. Нужно им заряда дать, тогда смогут все сверкать. Вот куда я убегал, генератор я создал. Червяк колесо вращает, ток он этим добывает. Лампочки за ручки взяли, электроцепь они создали. Ярко лампочки сверкали, лучики и нам раздали. Холодильник, что хранишь? Чем меня ты угостишь? Лимонад я выпиваю и бутылку оставляю. Что за мальчик? Он не львенок, настоящий поросенок. Кто такое натворил? Холодильник кто облил? Губку в руки я хватаю, начисто все вытираю. Таких деток обожаю, их вкусняшкой угощаю. А грязнуль я знать не знаю, горькое им предлагаю. Лед фруктовый пожелал, но он перцем горьким стал. Плохо я еду хранил, холодильник разозлил. Мыло с тряпкой помогает, холодильник вновь сверкает. Злость куда-то испарилась, угощение мне явилось.